не видел. Так. Так. Вот, блядь, шок. Блядь, потянул ногу. Связки, блядь, просто. Не даю, понял, связкам не даю зажить. Сейчас попускает. Раньше вообще, когда первый раз упал, можно было, знаешь, так псыкнуть. То есть сейчас такая боль, но она попускает быстрее. Ну теперь же не могу на ногу, понял? Да чё, просто надо будет теперь на другую ногу. Ну давай, будем ехать. Ну уже и подустали, да, уже? Уже такой, знаешь, много тупости. Вот раньше я за ногу знал, я на нее не... А тут я вообще обнаглел. Ты ж видел, да, как растянулся? Художник. Смотри, сейчас в колесо залез. Нога, да, бля. Мотоцикл на сезон, я же говорил, бля. Стал тяжелым, да, уже? Посмотри, у тебя там гнездо. Гнездо. Мотоцикл на сезон, блядь. Рокер, куда ты нас завел? Блядь, тут же ретро-движуха, нахуй ты так делаешь, блядь. Оно мокрое, все кривое. На площадке ты, ну, не такое. И тут же ты видишь, нигде не разогнаться, блядь. А где Санина защита? Потерял. Надо же было ее поискать. Не, ну он нашел ее в рюкзаке. Отломал. Так что ты стал? Ты ж нас ждал? Это все из-за нас? Блин. Что, поехали дальше. Ну, а мы что пытаемся вообще делать? Или ты хочешь лагерь разбить, блин? На лампу. Так, куда нам ехать? Ну не, яму я уже с ногой. А? Я там уже был. Ну понятно. Он решил тебе, да, показать, что он тоже, ну. Мгновенная.
начинаешь забывать о безопасности. Вот когда я только упал, я вообще только об этой ноге и думал. А тут уже художник уже. Вот реально, блядь, башмачок хрустальный подпортил мне настроение покатушек. Аж до самого, блядь. Тут еще можно, мне кажется, и без глаз остаться, бля. Ой, мать, а что это? Что ты остановился? Бачу, зачмыхает Мій Горыныч пламенем, блядь. А что там? Это свеча. Пропуски в свече, понял? Пропуски в свече. Да поехали или что ты? Не едет? Мотоцикл на сезон? Свеча, понял? Заглуши. Что там? Вооруженный опасен получается. Что-то мне кажется, Коби говно, блядь. Что, не едет? Это пропуски в свече, понял? Не, открутилась эта хуйню, уебал трубу. И шо? Ну, что? Да не, это нихуя не... Что не, нихуя? Даже если турбо отснимешь, нихуя не будет. У тебя пропуски в свече. Причем здесь это? Тебя шо? Труба стоит, плохо стало. И шо? Ну, я не знаю, что. Смотри, идет подсос воздуха, светлофор. Да тут же четырехтактный движок, нихуя тут нет. Это так и есть. Ну так что ничего страшного. Ну, я думаю, нет. Да не, ну думаю, что Коби, ну мотоцикл на сезон просто. А, На один день. да даже дня, ну какой день? Да хуя, блядь. Ну, Тебе день. придется продержаться. Ты думаешь, Ага. Бля, да что мне тут понарисовали, я не могу понять. кто? Люди? Так это же грибник. Все искать. Ебать, это грибник, блядь. Ты там посмотри, собираю, блядь, лисички, пенечки, блядь. Нарисовали. Так это люди пешком ходят. Надо
Ну так понятно. Мы тут были? Да. Вот там ехали. Ну там ехали. Дядь. Ты ж не знаешь, где. Что ты чего хочешь? До дома хоть доедет твой Кашкай, блядь. Давайте постоим. Так. Не пойму я. Так. Тут, блядь, даже не лесолазы, волколазы. Лес Трансильвании. Трансильванский лес. О! Опасные дрючки, ну и нафиг. До сих пор это опасно. Чувствую ногой. Так, койот рядом все. А ну нахуй ты эту ногу ставишь? Блядь, у меня хуй заживет. Блядь, ну учись ставить лица на левую ногу, нет снова правой.
Да, ты инопланетянин. Инопланетянин в моей голове говорит. Едь ко мне. Даже утро будет побучить, может, ладно, болит. Растянулся я там на бревне крепко. И все это потому, что снова сцепление бросил. Так бы сцепление выжил, и моток не пошел. Нет, ну это нереально, каждый делает ошибку. Ты прям хоть быть рексом, блядь, таким. Ну, все, я на тегло. Дерево въезжали. Где-то должен быть какой-то поселок, то это Кагаты. Силосная яма. Правильно. Ну это какое-то деревцо испортило сейчас настроение. Ну так болит лапа. Такой нойный момент. Да я тебя обсуждаю. Еду, говорю, койот тут этот. Да просто, даже не знаю, просто койот тут этот, койот и все. Еду, вас просто обсуждаю, понял? Что я, какой я красавчик, блин. Блядь, что-то еще тут случилось. Что еще там у тебя? Что там у тебя еще? Да ничего, все в порядке. Покажи. Так, мы где-то мы тут пожар тушили где-то, да? Да. Вот здесь. Мы объехали этот лес. Значит, что, по асфальту едем, да? Или туда, и как? Мы можем по асфальту вернуться в тот же лес, спуститься по нем, да? Какой? Ну тот, на Хорошева. Рекламная